Можно любить ее, можно лечить, но не забыть, не в этом дело. Нету вопроса быть или не быть, как у души не спросят тело, время, когда придется вернуть. Жидкостью жидкость, а тлену тленность. Здесь возвращаю свою суть, крови бушующей схему венность. Крыльям, качающий боль размах, разуму горечь, ошейник из стали, незреченности сердца страх. Но не землица смогла бы едва ли по ниспадению меня к земле, смраду бензина, цепкости взгляда. Здесь примиряюсь сама к себе. Для танцев роста другого не надо. Стены, долины, песка покой, реки и храмы тысячелетий. Лишь передышка перед Москвой, нами рожденной, и мы ее дети. Thank you.
дурак, если ты не сумел забыть о вьюге, этих летних ночей уснуть вымоет взглядом. Провод дорог дел, этот город с моей бессонницей. Спасибо огромное. Ой, какая прелесть. Спасибо огромное. Я представлю уже в тишине моих замечательных музыкантов. На барабанах Петр Рышин. Михаил Механиков на прекрасной электронной приблуде. Не знаю, как она называется. На басу Денис Шушков. Павел Панфилов, клавиши. Сергей Урюйкан, гитара, Регина Штейнман, альт и всякие звеняшки и скрипяшки. Дарья Ловать, музыка, рассуждения, стихи, вздохи, закатывание глаз и потрясание телесами. Вот не могла я закончить на лирической ноте. Я очень благодарна Максиму, очень благодарна салону Beauty Breeze, не только за то, что они... Я не знаю, прям порадовали страшно меня как женщина. Я теперь лицом этого салона, от чего моя женская самооценка уже просто пробивает этот потолок. Я и так знала, что ничего. Но когда официально, я прям официально красавица. Так что, если хочется чего-то того же, что у меня, милости просим. И еще я очень благодарна этому салону за то, что мои друзья и не друзья, и которые будут моими друзьями, или просто будут... немножечко приобщены к этому музыкально-поэтическому безумию, чтобы все пришли сегодня сюда совершенно свободно. И всякое бывает в жизни. Я очень рада, что я могу подарить такое своим друзьям. Ну, мы уже больше не можем, потому что Петюша у нас в аэропорт. И группа наша называлась «Между нот». Я Дарья Лова. Вот. Спасибо огромное. До свидания. Хорошей вам жизни, хороших снов. И снов наяву. Вы знаете, вот иногда так наврешь что, чего-нибудь хорошего о себе, а потом смотришь, а ты уже лицо салона, где-то твоя мордочка висит. Так что врите красивей, врите для себя, мечтайте. Это практически одно и то же. Авось и все получится. Счастливо!